Українською, російською, кримською, татарською, англійською співає на своїх концертах. Нещодавно в Криму вона дала великий сольний концерт, і незабаром у Києві буде грандіозний сольний концерт. 29 березня здається, концерт Джамали. Раз Привіт! Добре, привет. Привіт! Привіт, Привіт, девять 494 1194, код міста Києва 44, мережа Фейсбук сніданок з 1 плюс 1. А на твій концерт скільки коштуван тобто, квитки? Я думаю, що максимум 500-600 гривень партер. Угу. Як формується вартість квитка з чого? К сожалению, я, не... я владею только информацией, как будет формироваться программа, какие будут новые уже песни и так далее. А этим занимаются, слава богу, организаторы концертные. Но я думаю, что это будет... Що то нове, тому що хочеться, щось то вже додати. Так, Будет от про це концерт. трохи пізніше да. поговоримо. Угу. Була така інформація, що, начебто, 12 тисяч гривень може коштувати квиток на концерт Мадонни у Києві. Ти такі гроші віддаси на концерт Мадонни? Думаю, ні. А за кордоном 300 доларів. Вот лучше поехать тогда уже за границу куда-то, да, mm -hmm. то есть еще так совместно там приятно и полезным посмотреть город, сделать шопинг и пойти на концерт, mm -hmm. чем действительно заплатить огромные деньги за билет. Но ну, я считаю, что. Ну, я ходила в последний раз, это был в Джоны, и мой билет был не самый дорогой, и я сидела, поверьте, не в самом месте, mm -hmm. и он стоил практически 2000 гривен. Ну, то есть, и я сидела... Ну, плохо. Плохо сидела. И uh, вот это обидно. То есть не место было. Да, мне кажется, мне кажется что э, на такие концерты нужно, наверное, находить каких-то очень хороших спонсоров, чтобы действительно люди смогли прийти, чтобы действительно цена билета была 30 фунтов, чтобы максимально, да, чтобы люди смогли позволить себе это увидеть. А глядачи из с 1 плюс 1 взагалі украинцы могли бы скуштовно дивитися твои выступы, наслаждаться твоим голосом на проекте «Зірки в опере» да. на телеканале 1 плюс 1. Справжнее действие было с Владом Павликовым. Ком ты выступаешь? Да. Так, давайте посмотрим, где какие эпизоды. я скажу, что это настоящая театральная постановка. Да. Это же нужно было выдержать и, скажем так, и заспевать, и не прогавить свою партию, и еще и драматично сыграть по какой-то Так? Важко было это Я пользуюсь случаем, могу поблагодарить канал 1 плюс один в целом вообще и всех организаторов этого проекта, и Катерину Субергину за вообще идею, понимаете? На самом деле... А... Вы не знаю, насколько получает канал информацию. Я знаю, что я завалена письмами, и очень много поклонников пишут, что Вау, класс, супер, откуда такая идея, такие интересные э, подводки, то есть рассказы о песне, как она произошла. То есть так много вводят людей в экскурс. Э, композиций очень разные жанры рок-опера зарубежный саундтрек э -э, украинская песня потом э -э, оперетта мюзикл опера то mm -hmm. есть обязательно дождитесь всех номинаций вот. Не просто, не простой очень. Мне было очень интересно, и Владу в том числе, потому что это очень интересный жанр. То есть за такой малый срок ты проживаешь практически целый спектакль. Это гораздо сложнее, чем, например, ты при практически настраиваешь себя, выходишь, заходишь, попьешь водички, и потом можешь начать все заново. Я имею в виду театр, mm -hmm. да? А тут как бы нет, все три минуты и ты должен э, показать э, все, рассказать, объяснить, спеть не просто, да. Джамала одного разу взагалі зламала сломала сценарий ходу съемок зірок в Опере и пішла на импровиз. Як это было? Подивимось трохи позже, мы прерываем нашу беседу.